Здравствуйте, в студии Екатерина Некреча. Мы продолжаем наш эфир. И мой гость сегодня это лидер общественной организации Донбасс СОС Александр Горбатко. Здравствуйте, Александр. Добрый день. Поговорим сегодня о ситуации в Донбассе и я предлагаю для начала посмотреть сюжет наших журналистов. Ситуація на сході України залишається напруженою. За офіційними даними, впродовж доби бойовики 13 разів обстрілювали позиції сил. АТО. українські військові, як і раніше, утримують свої позиції уздовж лінії розмежування. Здебільшого ворог використовував стрілецьку зброю. Найбільша кількість обстрілів була на Артемівському напрямку Тут творогів вогонь з кулемета по наших позиціях поблизу Ленінського, Майорська, Троїцького. Крім того, о 20.20 і 20. 20.47 селище Троїцьке бойовики обстріляли з 82 мм мінометів. Також о 19.05 злочинці застосували 120-мм міномет по нашому опорному пункту в районі Авдіївки. Офіційним даним штабу АТО суперечать відомості групи інформаційний спротив. Вона відзначає, що бойовики все ж використовують ствольну артилерію. І міномети, а також вдаються до спроб атакувати українські підрозділи за допомогою бронетехніки. Основними напрямами ударів стали Луганський, Донецький і Приморський. Особлива активність терористів зафіксована в районі населеного пункту Авдіївка. Група танків супротивника обстріляла українські позиції. Потім бойовики двічі завдали вогневі удари із 122-мм ствольної артилерії, яка повинна була бути відведена згідно мінських домовленостей від лінії розмежування. Зокрема, працювала батарея гаубиць Д-30 з позицій в районі населеного пункту Ясиновата. Тим часом, за інформацією, яка надходить із сектору А в район Олександр, в що на Луганщині на передові позиції бойовиків прибули представники ФСБ Російської Федерації. Вони займаються прискоренням фортифікаційного обладнання позицій, мотивуючи свої дії тим, що, мовляв, очікують наступ підрозділів АТО. Водночас, за даними штабу АТО, російські найманці самі готуються до наступу на українські позиції на початку квітня. Микола Різник, соціальна країна. Также Андрій Лисінка. передал сегодня такую информацию, что боевики готовят провокации для дискредитации сил АТО и срыва перемирия. А, вот прямая речь его: 31 марта в районе города Майорск на оккупированной территории зафиксировано передвижение танков Т64 с пометками сил антитеррористической операции. А, также в швейные мастерские на оккупированной территории Донецкой и Луганской областей поступил заказ от боевиков на, пошик, на пошив шевронов вооруженных сил Украины и других военных формирований. А, эти факты свидетельствуют о том, по словам Лысенко, что боевики готовят провокации против мирных жителей Донбасса с целью срыва процесса мирного урегулирования и дискредитации вооруженных сил Украины. А вот такая информация на данный момент есть. Но, Александр, по вашей информации, что происходит сегодня в Донбассе, на территориях, которые не контролируются сегодня украинской стороной и есть фактически оккупированными? Ну, э, я... Касаемо военной ситуации, не могу вам дать э, какой-то такой хороший развернутый комментарий. Дело в том, что... Э, вы знаете, военные ситуации, да, я понимаю, что вы... Мы... Э, но вот это все отражается, конечно же, на жизни мирных жителей. Однозначно. Да? И основная э, масса информации, которая к нам приходит, которую мы обрабатываем и на основе чего мы и даем информацию для людей, это то, что э, люди непосредственно сообщают нам оттуда. Угу. Э, это с нашей горячей линии, это то, что нам пишут люди и также наши знакомые друзья которые там находятся, Что касаемо передвижений, техники, какие-то формирования, то есть это, это то, о чем мы не говорим и ну, стараемся избегать данных тем, потому что это может привести к определенным последствиям для тех людей, которые там находятся, да, которые нам эту информацию предоставляют. и также это ну, негативно сказывается, когда кто-то из наших ребят хочет заехать на ту территорию для того, чтобы предоставить гуманитарный груз. Но что говорят местные жители, люди, с которыми вы контактируете? Потому что мы знаем, что сейчас время перемирия, да, но по соткам новостей, конечно же, видим, что, к сожалению, огонь полностью не прекращен. Так вот, насколько усложнилось за этот период и, или облегчилась жизнь мирного населения? Ну, мирное население. Сейчас оно живет более спокойнее, в том плане, что нет обстрелов непосредственно городов. То есть они могут спокойно выходить на улицы, они не видят обстрелы именно в своих зданий, они не прячутся в подвалах. А в основном бои, которые, о которых мы узнаем, да, они идут на окраинах городов. И то, э, ну, это... Многие также заявляют о том, что есть какие-то учения проводятся, причем с обоих сторон вы можете услышать также звуки артиллерии, и в том же Краматорске да, учения ведут кто-то, кто-то кто там, допустим, под под горловкой, под Донецком тоже заявляет о том, что это идут учения. Что на самом деле происходит, мы не знаем, и те люди, с которыми мы общаемся, да, они туда на рожон не лезут и стараются избегать таких территорий. Основная масса проблем это, конечно же, гуманитарная, то есть на сегодняшний день у нас есть блокада, и это негативно сказывается на жизни, не сказывается на ценах в магазинах, <coughs> сказывается на о том, что э, люди напряжены из-за этого, да, они не могут выехать, не могут что-то себе при, приобрести, там, завести это. И э, это напряжение сказывается в обществе. То есть люди все нервные, они напряжены. И... Это плохо. Ну вот, о блокаде вспомнили вы социологические последние исследования, которые проведены социологическая служба Центра Разумкова с 6 по 12 марта, вот свидетельствуют о том, что... 71 почти 72 процента граждан украины считают что россия является государством агрессором стороной конфликта на востоке украины вот что 66 процентов считают днр и лнр террористическими организациями, не имеющими права предоставлять население, представлять население соответствующих территорий. Вот. Ну и а, что самое, да, такая одна из показательных цифр, цифр то, что 50%, почти 50% украинцев поддерживают экономическую изоляцию вот части Донбасса, которая на сегодняшний момент оккупирована. Yeah. <coughs> Цифра очень интересная. Но у меня складывается тогда сразу, да, врисовывается вопрос, а зачем тогда Донбасс, если мы хотим его изолировать сейчас? Ну, я вам скажу, что большинство а, тех людей, которые столкнулись с проблемами там, да, то, что никто не могут снять пенсии, не могут а, получить продукты, завышенные цены, они, ну… Негативно сказывают, говорят о Украине. Они говорят, что это власть, они не говорят, что это определенные силовые структуры, создают проблемы. Они говорят, что это виновата в этом всем Украина. Соответственно, сейчас, да, вот, вот эта цифра 50%, если сейчас ее будут раскручивать, то люди увидят, что 50% страны да, не хотят, чтобы Донбасс оставался Украиной. Зачем тогда нам Донбасс? И тут стоит вопрос: зачем тогда эта антитеррористическая операция? Давайте скажем, что вот территория. Мы говорим о том, что это люди, да, сами решили так жить, пусть сами так и живут. Но дело в том, что у них нет понятия, что делать дальше. То есть они имеют украинские паспорта, имеют украинские пенсии, начисления, пенсионные книжки. Их все документы на украинском языке написаны. Они разве не украинцы? Украинцы. Но вот э, все-таки, э, да, мы знаем, что уже там много месяцев ни пенсии, ни зарплаты э, невозможно получить, но это уже есть логич... логичное объяснение, потому что довести эти деньги в банкомат, да, банки не могут работать. Вот эту вот наличку э, невозможно, потому что ее разграбят, да, вот поэтому вот эти вот э, такие трудности, да, э, которые в принципе и делают невозможным предоставление вот этих вот услуг, да, пенсии, зарплат. Это, об этом, это понимают вот местные жители? Да, и более того, вам скажу, что э, те же слов господина Розенко, министра социальной политики, он заявлял о том, что 75% три четвертых пенсионеров, которые находятся и проживают сейчас на территории, которая не под контроль на Украине, они переоформили свои пенсии и получают ее на неоккупированных территориях. И сегодняшний день да, люди выезжают, получают, возвращаются обратно. Дело в том, что когда был именно горячий сезон, так сказать, люди выехали, и в том числе и пенсионеры, потому что там ну, невозможно было находиться. И когда все стало более спокойно, ну, оставаться в этих местах компактного поселения, где вы находитесь по 20 человек в комнате. И питаетесь в одной столовой, и там разные люди, да, то это тяжело. Это раз, во-вторых, а что это им дает? То есть они могут свободно вернуться к себе туда, жить там, выезжать за этой пенсией, снимать ее, возвращаться и дальше жить. И так они все и делали. А на сегодняшний день вот у нас нововведение, все справки переселенцев, которые существуют, они должны быть, на ну, них должен быть поставлен штамп миграционной службы. Но это не нововведение, это было заранее предусмотрено в законе Украины, но сейчас это более как ужесточили, это реально осуществляет. И дело в том, что Пенсионный фонд Донецкой области заявил о том, что те переселенцы, которые не поставят штампик миграционной службы, пенсионеры имею в виду, они не будут получать пенсии. А это три четвертых пенсионеров. И они сейчас очень сильно задумались, что делать дальше. Сама формулировка «пенсионный туризм», она... Вы согласны вот с таким термином? Нет. Знаете, очень хорошую, красивую фразу сказал один из волонтеров – Касаемо того, что мы видим вокруг себя. Основная масса строений, сооружений, которых, которые вас окружают, это то, что построили наши пенсионеры на сегодняшний день. Да, и сегодня мы хотим взять этих пенсионеров, наказать за то, что они иначе думают. Но дело в том, что, быть может, стоит не наказывать их, а работать с ними. И работать не исключительно кнутом, да, а тем, что как-то разъяснять помогать им понять. Вот эта работа не ведется. Какие могут быть какой, каким может быть выход из этой ситуации? Да? Потому mm -hmm. что вот проблема, вы ее а, озвучили, да, она есть. Но что нужно сделать для того, чтобы ее решить? Э -э наша организация предложила вариант, который мы уже передали и в Верховную Раду Украины, и в Кабинет Министров, а, касаемо того, а, как реализовать выплаты пенсии mm -hmm. на, а, для тех пенсионеров, которые остались там. Дело в том, что ну, большинство пенсионеров, и в том числе и мои родители, они имеют карточку. На которые приходит их пенсия. Они старые, их карточки. И когда все случилось, эти карточки просто в один день взяли и заблокировали. А все пенсионные фонды, которые находились в этих городах, да, там, от Харциска до Донецка и в, то же самое в Луганской области, они выехали. То есть вы можете найти, допустим, Макеевский пенсионный фонд в каком-нибудь там Карматорске, либо Красноармейске. Он есть там, действительно существует, работает, обслуживает пенсионеров. Почему эти пенсионеры не могут? приехать в свой пенсионный фонд, переоформить, получить карточку и снимать свою пенсию в любой точке нашей страны, как это было раньше. Да, я понимаю, что есть огромное количество людей, которые не могут передвигаться, у которых есть проблемы, там, лежачие, инвалиды и так далее. С ними тоже ну, можно было бы подумать, как реализовать механизм. И эти люди могли бы получать, да, иметь карточку и снимать пенсии там. Просто ограничить это тем, что через каждые, допустим, 6 месяцев пенсионер должен приехать да, и подтвердить что он действительно жив, что карточка у него, да, что он снимает, у него все хорошо. И так можно было бы да, помогать этим людям. Дело в том, что в некоторых магазинах на той же неподконтрольной территории продолжают работать терминалы. То есть люди могут расплачиваться карточкой. И теперь представьте, что они будут понимать, что пенсию приходит от украинской власти, от украинского народа, от тех людей, которые платят налоги. И они за счет этого и живут. Они будут иначе, но они не будут об озлоблены на нашу страну. Думаете, это, не буду. Это, это как вариант. Но дело в том, что, понимаете, вода камень точит. Раз, да, здесь сделали какую-то другую вещь сделали. И так постепенно, чтобы ну, рассказывать, разъяснять и работать с населением. А если не работать, то ну, этого населения для Украины больше не будет существовать. Дело в том, что они всегда будут настроены против. Когда человек настроен положительно, то легко сломать его на негатив. А если он настроен негативно, то настроить его на положительный лад это нужно предложить. Очень много усилий. И здесь нужно ну, для государства решить, что для него важно. Но это то, чего хочет Российская Федерация, чтобы Украина оплачивала вот все, да, на территории этих оккупированных, на оккупированных территориях, но в то же время, чтобы властвовали там вот эти вот люди под названием там, представители боевики, ополченцы, как угодно, да, можно называть из ДНР и ЛНР. Это ведь тоже э, несправедливо, что эти организации не могут э, навести порядок и не могут денег найти для пенсионеров, для нуждающихся. Но э, они же взяли ответственность за эту я территорию. полностью согласен и если вы посмотрите э, закон об особом статусе то там все и прописано, то есть как это все должно реализовываться. И это совсем не противоречит закону об особом статусе. То есть если мы хотим, чтобы Донбасс был в составе Украины, чтобы у него был особый статус, то давайте сейчас уже к этому идти. То есть не ждать, когда кто-то выведет технику, да? давайте сделаем свою часть, реализуем и будем потом спрашивать, что вот ребята вы, вы не выполняете определенные пункты, тогда с вас можно требовать так уже об, есть это, об этом это, можно уже, говорить. В принципе, Украина делает шаги, да, определенные, но э, с другой стороны никаких шагов прекращения огня-то нет. Я вас, ну, вообще всех всегда предупреждаю о том, что новости, которые мы смотрим, мы смотрим глазами тех людей, которые хотят нам их показать. И дело в том, что э, неправда льется с обеих сторон. И это нужно признать. И э, что ну, некоторые вещи не соблюдаются, касаемо перемирия, ну, это факт с обоих сторон. Это факт. И это сложно. Война — это всегда очень сложно. И я когда у ну, некоторых людей военных спрашиваю, да, за что они воюют, то э, сейчас именно психологи мне отвечают на вопрос тем, что э, ребята воюют ради мести. Да, они уже у них нет того, с чем они пришли туда раньше. И то же самое с той стороны. Они хотят отомстить. И здесь вот именно остановить военный конфликт – это очень сложно, и это долгий процесс. Это нельзя сделать так раз, и все тихо стало везде, к сожалению. Ваша организация «Донбасс СОС» общественная образовалась 14 марта прошлого года. Угу. В ней участвуют да, активисты из Донбасса. И занимается «Донбасс СОС» с координацией да, помощи гражданам Которая ну, находится в зоне а, АТО, правильно ли я понимаю, да, и также внутренне перемещенным лицам. Ну, я э, со временем для себя решил, что м, основную помощь человек может получить только с самого себя. И главное, это дать человеку ключи, то есть рассказать, каким образом ему можно это сделать. И вот наша организация поставила перед собой цель это дать информацию. То есть, если у вас есть какие-то вопросы, кто помогает, как помогает, как найти выход из ситуации, то тут подключаемся мы. И причем я не скажу, что мы отвечаем на все. Мы сами учимся у тех же переселенцев, у тех людей, которые находятся там. Более того, что многие люди, отталкиваясь от нашего примера, других волонтеров, да, они поговорили с одним и с вторым, тоже организуют какие-то свои инициативы и очень хотят помогать, сообщают об этом. Мы делимся контактами, информацией. Это сплочает и ну, дает возможность сейчас людям не так сильно опускать руки, то есть дает надежду. надежду на то, что все исправится. Ну вот э, на самом деле знаем, что э, 2 апреля утром э, очередная гуманитарная помощь или гуманитарный конвой э, из России э, жителям Донбасса э, вот э, поступила. Украинская сторона, как обычно, не смогла проконтролировать, э, не смогла удостовериться, что находится э, в этих грузовиках. Э, вот по вашей информации от местных жителей вот. Э, это же э, уже не первый да, конвой, далеко не первый, и э, даже 23-й 23-й я проверила, что, какую часть этой гуманитарной помощи, если она есть, жители Донбасса получают. Вот вы слышали, да, конкретно от этих людей, что вот из этих вот машин, да, вот конкретная помощь. Там, но гречка, смотрите, хлеб, когда на начальных стадиях заходили эти конвои, то нам сообщали, это были ну не массовые случаи, но нам доходила информация о том, что кто-то получал эти продукты. Сейчас я знаю, что они в основном направлены на сельскохозяйственным деятельности, для пассивных работ проверить это, к сожалению, мы не можем. скажу, что основную часть гуманитарного конвоя этого завозят в основном большие города Донецк, Макеевка uh -huh. и там люди получают. а вот отдаленные села они по-прежнему остаются без помощи и только ну, могут рассчитывать исключительно сами на себя. Uh -huh. Но все-таки вот это массово, эта помощь поступает даже жителям больших городов или нет. Потому что вот в этом 23-м да, гуманитарном конвое вот 1,4 тысячи тонн продуктов. Это кажется, что много, да, но вот не сказал бы, что люди ее массово получают. Я вот могу есть сказать есть, про. Есть, есть сомнения, да, наверное, что там может быть не столько продуктов, сколько указано официально российской стороны? Не могу это прокомментировать, ибо не знаю. Mm -hmm. Знаю точно, что вот помощь от фонда «Поможем», да, она идет массово, ее очень много, и более того, что те жители которые там остаются да они ну, часто говорят о том что если бы не было вот этой гуманитарной помощи от фонда поможем то было бы очень, все очень плохо учитывая нынешнюю ситуацию цены и о, дефицит продуктов то крайне тяжело. И также не стоит забывать, что основная гуманитарная помощь, которая выдается, она выдается самым незащищенным слоям населения, то есть многодетные мамы, мамы матери одиночки, пенсионеры. А основная масса людей, она не подпадает под эту категорию. И если вы мужчина, да, в рассвете сил, не имеете заработка, и сейчас устроиться там на работу практически нереально, то у вас серьезные будут проблемы. Как и кто помогает тем людям, которые живут в маленьких да, там, в селах, да, то, что вы говорите, что туда помощь чаще всего не доходит, как удается там людям выживать? Ну, многие повыезжали, получают пенсии сейчас, да, периодически выезжают, получают пенсии. Ну, там собираются селом, карточки собрали, да, какую-то группу людей поехала эту карточку, с этих карточек снимают пенсии. А некоторые сельскохозяйства больше ударились, не понимают, что это единственный шанс выжить, и ставят ставки на это. А... Основную ситуацию мы не знаем. Допустим, у нас нет никакой статистики, касаемо смертности там mm -hmm. населения, то есть выросла ли какая ситуация mm -hmm. и заболеваемости. То есть аптеки пустуют, в больницах лекарств нет. И те люди, у которых хронические заболевания, те люди, которые инвалиды, не могут передвигаться, учитывая то, что еще и проблемы с топливом, то есть скоро не доезжают, то ну, я думаю, что там очень, очень все плохо. Александра, что, что да, вот в таком случае делать делает даже ваша да, организация, как это происходит? К вам же поступают наверняка звонки от людей, которым нужна помощь, нужна уже сейчас лекарства, продукты. Каким образом могут вообще волонтеры из других регионов Украины, которые не оккупированы, да, помогать? Кто доставляет туда помощь? Кто сегодня может вот в, в, заехать на эти оккупированные территории? Это же ограниченный какой-то да. а, круг организации. Очень ограниченный. И более того, что а, те а, волонтеры, которые м -м, туда заезжают, я не буду назвать их фамилии, имена, потому что это опасно а, для них самих. А, скажу, что а, есть несколько... Ну, так приятно назову их сумасшедшими, которые рискуют своей жизнью и заезжают, помогают. Их не так много. Плюс, ко всему прочему, есть и там инициативные люди, и в том числе и волонтеры. Э, в основном во всех городах больших там организовались. То есть они понимают, что нужно помогать. И вы также можете их найти. Другое дело, что э, смогут ли волонтеры, допустим, э, Хмельницкой области, да, контактировать с волонтерами э, в в Макеевке, которые имеют противоположные взгляды на политические, да, и отправляют туда гуманитарную помощь. И вот эти вот политические разногласия, они сказаны о том, что помощь не доходит, то есть не могут найти точки соприкосновения. Плюс, ко всему прочему, есть некоторые курьерские службы, которые осуществляют доставку грузов непосредственно в тот регион, который не под контроль на Украине. И какую-то часть гуманитарной помощи оказывают местные районы и городские советы. То есть туда люди массово идут, просят помощи, кому-то выделяют деньги, кому-то какие-то продукты питания. То есть это идет. И, ну, и не стоит забывать также о том, что ну, правительство, сама ДНР объявила о том, что они с 4 по -моему, апреля планируют выплачивать пенсии Пенсионерам, да, причем мультивалютно, то есть и в долларах, рублях и гривнах. И, ну, я рекомендую пенсионерам в данной ситуации тоже не брезговать этим, ибо ну, неизвестно, что будет дальше. И нужно сейчас задуматься о том, чтобы накапливать какие-то запасы, и, ну, потому что лето, оно будет короткое. Ну вот данные Киевского международного института социологии, которые провели исследования с 2 по 16 марта. И вот 63 процента проживающих сейчас на территории Донбасса считают, что жить трудно, но можно терпеть. Вот. Согласно опросу, количество местных жителей, кому жить трудно, но можно терпеть, по сравнению с декабрем прошлого года, увеличилось с 48 до 63%. процентов. Только 7% процентов считают, что не все, все не так плохо и можно жить. В декабре эта цифра составляла 5%. процентов. И те, кто считает, что терпеть бедственное положение уже невозможно, уменьшилось с 43 до 30%. процентов. Вот. Количество тех, кому не хватает продуктов, осталось неизменным, это 45%. Это опрошено было 2105 человек. Да, вот 45% из них сказали, сказали, что не хватает продуктов. А нехватка медикаментов ощущает половина опрошенных, ровно 50%. И бытовых товаров не хватает 34% вот, из опрошенных сказали об этом. Ну вот, Подавляющее большинство опрошенных, 89% не хотят никуда уезжать из Донбасса. Да? Только 6% хотели бы уехать, но не могут. 2% планируют уехать. Вот а, правда нет. ли, что э, такая большая цифра, 89% не хотят, несмотря на все трудности, выезжать? У меня тут вопрос, да, а да. в каком именно регионе Донбасса они это делали? Э, Донецкая и Донецкая, Луганская область. Э, телефонный опрос проводился. А, то есть той территории, которая не под контроль на Украине? А, вот, вот скажите. Не написано, да? Но я <саспечес> думаю, что если телефонным методом, вполне возможно, что могли как <саспечес> раз да. дозвониться. Я вот скажу, что те люди, которые попробовали, выезжали именно во время активных боевых действий, они столкнулись с массой причин не делать этого в дальнейшем. Ну, то есть вернуться к себе. Mm -hmm. Это то, что э, нормального жилья нет. И вы должны понять, что ну, вы не можете взять с собой телевизор, холодильник, стиральную машину. Вы берете с собой самое необходимое это две сумки, которые можете утянуть. Детей под и побежали. А, там надо жить. И вы приезжаете в место, где вот таких же, как вы, очень много. Э, и сейчас кризис в стране, на работу нигде не устроишься. Детей нужно пристроить в садик, кругом это все нервы напряженно, потом пошел справки идти, получать социальные выплаты переоформлять, а там куча очереди, таких же людей, как ты, и все на нервах. И, ну, многие не решаются рисковать выезжать. То есть они возвращаются и остаются там. Спасибо вам за то, что пришли к нам и рассказали больше подробностей. Мы в эту студию стараемся, да, и приглашаем людей, которым действительно есть что рассказать, которые владеют информацией, о чем, в принципе, да, не часто услышишь. Вот, поэтому спасибо вам, Александр Горбатко, лидер общественной организации «Донбасс СОС» в нашей студии. И спасибо нашим телезрителям за то, что вы с нами. Не переключайте.